Всем привет! Мое видео называется «Стаканчиком стук». Это уже мое второе видео. Я знаю, у меня уже есть одно видео «Стаканчиком стук». Просто я решила снять второе видео, как бы еще одно. Для этого нам нужен простой стаканчик пластмассовый. Простая книжка, это у меня поучительная книжка «Задачник». Руки. Все. Мозг. Да. И сделаем 2 хлопка над книгой. Прямо над самой книгой. 1, 2. И давайте я вас передвину. Вот. 1, 2. 1, 2. Не скатывайся. Ну да. Еще что? Еще раз. 1, 2. 1, 2. 3 хлопка по книге. 1, 2. 1, 2, 3. И заново. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. Затем мы правой рукой передвигаем стаканчик в другой угол. Делаем хлопок над стаканчиком. Порепетируем. Репетируем все заново. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. Затем руку выворачиваем. Пук, стук. Перехват. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. Пук, стук, перехват. Затем перехват. 1, 2. И совместим наш весь прогресс. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. Небольшое занятие. Кому понравилось мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пожалуйста, оставляйте комменты, потому что мне комменты позарыч нужны. У нас в школе конкурс «Сними видео» и спеши все комменты. И, в общем, я принесу в школу планшет и покажу всем мои комменты. Пишите больше комментов, и я для вас сыграю песенку. Улетел. Такое бывает, когда вот смотрите, скользкий. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, оставляйте внизу свои комменты. Всем пока-пока.